Всем привет! Тема нашего прогноза: что стучит, что гремит, какие события на пороге. Сконцентрируйтесь на себе, на своем внутреннем состоянии и на тех вопросах, которые вас волнуют, интересуют больше всего. Мы смотрим общий прогноз, общее коллективное бессознательное, поэтому ваша концентрация необходима. Так, смотрите, рука прорисовалась. Это помощь, рука, которую вам а, протянут ваши близкие родные, да, помощь, которую вам дадут ваши близкие родные или высшая сила. Это дар, подарок может быть, или предложение. Важное предложение в вашей жизни в ближайшее время. Также тут ситуация: человек едет на колеснице, и сверху у него солнышко. В ближайшее время поездка, может быть предложение о поездке или вопросы, связанные с транспортным средством, покупкой, продажей, может быть техосмотр или же какие-то другие вопросы. Солнышко, да, то, что вы будете сами освещать себе путь. Это может быть прояснение ситуации или каких-то деталей. Это может быть солнышко, это еще знания. Может быть, вы будете обучаться, например, езде на машине, на транспортном средстве, или же изучать какую-то дорогу, путь, как лучше добраться, какой путь для вас будет самым коротким. Много людей, смотрите, в вашей жизни сейчас находится, но они все за вашей спиной. Вы впереди на колеснице, а люди сзади вас бегут, догоняют. Вы ведущий, вы поведете людей. Может быть, покажете своим примером какую-то ситуацию поучительную, станете для других авторитетом. Люди к вам потянутся, люди пойдут за вами. Есть волнение, переживания из-за ресурсного состояния. Это финансы, это самочувствие, здоровье. Да? То есть тут какие-то, может быть, какое-то недопонимание или неправильный диагноз, да, если это касается здоровья, самочувствия. Или финансов, где взять определенную сумму денег, чтобы инвестировать. Но ладошка, да, рука, которая вначале у нас проявилась, говорит о том, что вам помогут. Это не безвыходная ситуация, вам помогут со стороны. Много эмоций, позитивных эмоций, связанных с мужчиной. Приятный разговор или душевная компания, встреча, может быть, у кого-то свидание будет. Или мужчина признается вам в своих чувствах, в любви. Может быть, вы получите сообщение или звонок от мужчины, да, и у вас будет такое море эмоций. Мужчина еще один к вам идет на порог, несет тут пакеты или какая-то, может быть, доставка, курьер, или же мужчина, который вам в дом что-то несет. Может быть, это помощь от мужчины, или же какая-то поддержка. Также женщина прорисовалась с пучком на голове, темноглазая, она прям прищуривает глаза или всматривается в что-то очень пристально, или же, как знаете, немножко высокомерно себя ведет. Она тут как снежная королева, очень холодная, прям холод от нее исходит. Какой-то разговор с ней. Она конкретная, четкая и
на все уделяет очень мало времени, даже на разговор с вами, на какие-то дела. Вот у нее много задач, она, знаете, как бизнес-леди. Если она что-то решила, она пришла, сделала и пошла дальше. То есть долго сидеть, рассказывать, у нее времени на это нет. Еще женщина пририсовалась с открытым ртом в образе собачки. Это близкая ваша подруга. Открытый рот — это крики, может быть, как плач ее. В ближайшее время будет разговор, даже исповедь. Может быть, она будет на кого-то жаловаться или же рассказывать о случившемся в ее жизни событии каком-то, горе, как она считает. С человеком лучше контролировать свое время, да, потому что этот человек может забирать у вас пол вашей жизни. Так, что еще идет? Вы пытаетесь сдвинуть с места ситуацию или человека. Тут прорисовалась ситуация, где вы толкаете камень или пытаетесь подвинуть гору. Ваши усилия, старания, они напрасны, потому что если человек сам не захочет, то вы его не заставите. Или если ситуация уже давным-давно определена, то вы никак на нее не повлияете, никак ее не поменяете. Поэтому тут не сопротивляться, не бороться с кем-то нужно, да, или с чем-то, а найти выход другой, какой-то другой вариант, или же поменять отношение к ситуации, развернуться, да, пойти в другую сторону. Если вам эта гора мешает, она стала у вас на пути, обойдите или пойдите в другом направлении. Это будет быстрее и легче, чем вы будете сопротивляться, бороться или высказывать свое мнение. Очень много людей у вас в отливочке показывается. Это веселая компания, может быть, встреча друзей или семейные встречи. Может, вы поедете к своим родственникам или же к друзьям, или, не знаю, коллегам, да, на работе, на которой работали, что-то из прошлого идет. В общем, будете общительны и популярны. Слоник, вот смотрите, в центре отливочки. Это ваши эмоции, радость, преувеличение каких-то даже событий, чувств своих. Но это еще как Ганеша выпадает, да, это символ изобилия, богатства. И тут богатство, скорее всего, идет материальное, да, даже не духовное, а материальное. То, что в ближайшее время вам удастся выйти на новый уровень. Или же будет какое-то выгодное предложение. Вот его стоит рассмотреть. Также мужчина с вашей жизнью уйдет. Длинный нос, и он уже, знаете, стоит к вам спиной, уже как будто бы собрал вещи и уходит. Ваши дороги расходятся. Он обиженный, темная фигура. Может быть, он в вашей жизни так и не сумел сыграть ту роль, зачем его послали высшие силы, не смог проявиться или помочь вам. Но он еще вернется. Да? То есть, если это расставание с любимым человеком, то, скорее всего, что это ссора, мелкая ссора, но это не конец, это просто пауза. Если это партнеры, например, по бизнесу, то, скорее всего, что вам нужно взять на заметку, да, то, что лучше самостоятельно работать сейчас, чем в паре с этим человеком. Он может вас подвести, он может вас подставить, и даже не специально, а по своей халатности, да, по такому легкому отношению ко всему, свободному отношению. Какой-то процесс, который у вас долго не развивался, или это ваш бизнес, или это какие-то начинания, дела. Вот показан какой-то зародыш, очень быстро, стремительно
вырастает, прям растет не по дням, а по часам, и вы получаете от этого большую радость, наслаждение за то, что вам удалось вырастить что-то, взрастить. И вы видите уже результат. Результат придет от Вселенной в виде финансов. Тут у кого-то могут небольшие быть финансы, но тем не менее они вас порадуют. Спешка у вас еще идет в любви. Вот сердечко. Хотите ускорить события или побыстрее встретиться, или побыстрее что-то обсудить. Знаете, такое состояние: уж замуж не втерпешь. Или вы долго уже ждете, что не дает вам силы еще больше ждать. И вы ставите вопрос сейчас ребром. Или да, или нет. Да? Или я получаю все и сразу, или же я отказываюсь от всего. Так, давайте посмотрим, что у вас за спиной происходит. Ну, сразу прорисовался человек. Смотрите, какая темная фигура, который много сейчас вас обсуждает. Идет обсуждение. Или у вас в прошлом была ссора, может быть, вы нехорошо расстались с кем-то. Этот человек, смотрите, общается еще с двумя людьми, разносит какие-то слухи плохие. Или это идет обсуждение вашей личной жизни, вашей работы, финансов. Критика идет, что вы что-то делаете не так, может быть, не так, как говорил вам этот человек. И еще вы что-то не поделили в прошлом, именно какой, может быть, раздел имущества. Или ну, что-то материального идет, что в ближайшее время опять вы будете возвращаться к этому. Может быть, какую-то прибыль вы не разделили, она таки зависла, или вам не отдали часть. И еще женщина, у которой очень глаза большие, да, то есть она глазеет на вас, на вашу жизнь, и изо рта бульбашки идут, возмущается, что-то ей не нравится постоянно. Это кто-то из ваших близких и родных, из вашего круга семьи, может быть, семьи вашего мужа, но кто-то очень близкий, женщина. Ну что ж, благодарю вас за просмотр и до встречи в следующих видеопрогнозах. Пока-пока.